Для тех, кто не знает, чем грозит каждому из нас ювенальная юстиция, коротко рассказываем. В первую очередь, ваши собственные родные дети будут в школах находиться под патронажем уполномоченных лиц по правам ребенка. Государственные чиновники будут выуживать, выспрашивать у ваших детей, не обижают ли их самих и окружающих их детей, родители или учителя. Работники от ювенальной юстиции, невзирая на то, что закон еще не принят, будут обучать детей, как правильно доносить на родителей и педагогов. А если ребенок жалуется, что ему кто-то что-то запрещает, например, курить или смотреть порно по интернету, или заставляют его дома помыть посуду, пол, сходить в магазин, это по ювенальным технологиям считается нарушением прав ребенка, и ребенок будет изъят из семьи. Нет, мы не бредим, это на самом деле так. О ювенальной юстиции есть немало информации. Если не поленишься, найдешь, почитаешь и увидишь, что мы не лжем. А вместе с одним ребенком, как правило, изымаются все другие дети, поскольку жить в такой жуткой семье, по мнению ювенальных технологов, потенциально опасно всем детям. Поводом для изымания детей будет служить лишение родителей работы, нехватка в семье денег, отсутствие фруктов в холодильнике. Учитывая, что ювенальная юстиция подконтрольна ООН, а не государству, то вернуть детей можно будет только через Международный суд. Учитывая масштабы бюрократии во всех международных правозащитных организациях, судах, когда дела длятся годами, шансы вернуть своих кровных детей сводятся к нулю. То есть вернуть детей будет практически невозможно.